Проснись! Журавлик, ты в порядке? Звезды! Что? Черт! Промазал! Оставь его в покое! Это лишь между нами, никем больше! Я сказал, оставь его в покое! Ты, как ты можешь защищать эту штуку? Эта штука мой друг. Эта штука твой друг? Эта штука уничтожает все мои труды. Это не более чем грязный паразит. И это твой друг? Оглянись, думаешь, я бы стал делать все это? Как ты можешь быть таким спокойным? Наш мир рушится. Моя работа. Все. Я не позволю этому пропасть впустую. Что мы не делаем? Это... Мне не нравится это. Ты лишь подтверждаешь мои догадки. Может, слышал когда-нибудь поговорку? Враг моего врага – мой друг. И если я не ошибаюсь, единственная причина, по которой ты еще не сбросил, в том, что ты не можешь. Нет, пожалуйста, я не хочу умирать. Я не хочу умирать. Не так уж и плохо умереть в последний раз, да? Ты там в порядке, приятель? Прости, что впутали тебя во все это. Как твоя рука? Рука? Я не понимаю. Что значит умереть? Ты правда как ребенок. Дес, все нормально, приятель. Прости, я вроде как тебя использовал. Не так ли? Использовал? Да, я быстро догадался, что ты в ответе за все это. Ты был единственным моим способом сбежать из этого кошмара. Журавлик? Да? Слушай, ты можешь спасти других, хоть все выглядит плохо, и знаешь, что ты помог мне. Тебе будет непросто, но в конце концов ты поймешь, и я уверен, тебе лишь нужно время, чтобы приспособиться. Вот и все. Жаль, что я больше не смогу тебя поддерживать. Ты уходишь? Ага, но все в порядке, друг. Я буду в порядке. Но я не хочу, чтобы ты уходил. Прошу, останься. Хотелось бы, но я не могу. Все мы когда-нибудь уйдем. Мое время давно истекло. Я наконец-то высплюсь. Спасибо тебе. Дес?